Проблема ЖКХ. Практически каждая первая платежка в новом году вызывает бурю эмоций у ставропальчан. К сожалению, эмоции эти не Так случилось и в 2014 году. Январь шумел неясностями с оплатой электроэнергии. Февраль многим принес сюрприз за тепло. Вы смотрите 10 минут о самом важном в студии Анастасия Ивановская. Здравствуйте. У меня в гостях Сергей Алексеевич Харитонов, руководитель регионального центра ЖКХ-контроль. Здравствуйте. Добрый день. Сергей Алексеевич, ну давайте для начала расскажите под Подробнее о самом центре, для кого и кем он создан. Центр этот создан в соответствии с указом президента Российской Федерации номер 600, в котором есть специальный пункт органам региональной власти правительства Российской Федерации поручено обеспечить создание системы сети общественного контроля в сфере ЖКХ. Это связано с тем, что власть понимает, что без общественности вопросы не решить. Вот сколько лет уже мы говорим, и, в общем-то, вопросы не только не решаются, а даже в каких-то случаях накаляется обстановка и появляются новые проблемы. И возникает это почему? Потому что э, не произошло в обществе главного. Вот как бы прошла приватизация, основное основное число жителей стали владельцами квартир, но они себя не ощущают еще владельцами. Ведь если у человека частный дом, ему не придет в голову прийти к мэру города и сказать: почините мне крышу или там уберите мою придомовую территорию или какой-то другой вопрос. Этот человек прекрасно понимает, что это его обязанность, и никто за него это не сделает. В данном же случае человек является как бы собственником, но он не понимает, что у этого дома общая на всех крыша, общий фундамент и есть целый ряд проблем, которые нужно решать совместно. Значит, в результате этого, если э, недобросовестная компания обслуживает этот дом, естественно, она воспользуется этой неорганизованностью, и она, естественно, э, в своих платежных документах нарисует те цифры или скажет, как вот сегодня говорят, это ошибка, но почему-то ошибка в свою пользу. То есть вот чего у нас не возникло главного – понимание того, что мы собственники, и мы должны быть контролерами. А вот задача нашей организации – это всего лишь организовать этот процесс, то есть пробудить массы, помочь им в осознании своей роли, и уже организовать эту работу конкретно. То есть вот и в таком случае только у нас возникнут реальные из изменения в сфере ЖКХ, которые будут ощутимы каждым. Сергей Алексеевич, ну вот вернемся к январским, февральским вот этим платежкам. Многие ли поняли, многие ли ощутили, все ли заметили, все ли начали звонить, жаловаться, спрашивать. Вот в платежках-то сумма извинил, изменилась. Многие отреагировали или большинство не Нет, обратили внимания? Нет, отреагировали многие я думаю, что многие не дозвонились, многие не знают, куда звонить, многие вот решили не тратить время, так сказать, время. Но проблема эта носит более широкий масштаб, чем те десятки звонков, которые мы, мы, мы приняли. Потому что вот мы проанализировали линии обратной связи в тех же средствах массовой информации, и число жалоб увеличилось. То есть не только мы являемся получателями этой негативной информации. И все это говорит о следующем: что, к сожалению, не было проделекцией делана необходимая подготовительная работа. И в связи с этим мы видим, что мы не провели достаточной разъяснительной работы. Но с другой стороны, опять-таки, в первую очередь, конечно же, за это несет ответственность власть. И муниципальная, и региональная, соответствующие службы, контрольные органы. Но... Мы с чем сталкиваемся? Вот ведь э, все-таки во многих домах, если не в большинстве, я не могу вот здесь сказать точно, потому что никто не знает, сколько проведено собраний, сколько создано советов домов, а это как раз реальная структура, через которую нужно довести информацию и получить э, реакцию в виде обратной связи. То есть эта работа не проделана. Когда мы иногда рассматриваем вполне конкретные жалобы, мы видим, что одна часть дома голосует за одно решение, другая голосует за другое решение. В третьих случаях вообще никто не приходит на собрание или приходят единицы. Это тоже создает ситуацию, в результате которой вот этой неорганизованности возникает проблема. Вот если говорить о ситуации сегодняшнего дня, вот представьте себе этот вопрос, кто и как может решить. Если э, мы начали работать в прошлом году, и на начальном этапе мы вообще пытались разобраться, а сколько у нас в крае управляющих компаний, сколько у нас товарищ собственников, жилья, так, кстати, другую статистику мы не смогли даже найти статистику. И даже сегодня она еще существует в каком-то приблизительном виде. Вот сегодня, когда наконец решен вопрос, то будет введено лицензирование. Ведь если бы управляющие компании были управляемы, мы бы смогли при обсуждать с ними вопросы на трех этапах. Первый этап, когда возникает только необходимость принятия того или иного решения. Вот мы сегодня столкнулись. Вводится новая система оплаты за тепло. Ну, то есть это принципиально создается новая ситуация. Если бы у нас были союзы управляющих компаний в виде, ну, как коммерческих структур, мы бы их собрали, мы бы довели им информацию, установили бы сроки, и они... Если бы у них было чувство ответственности, донесли бы, уже донесли бы до жителей, а если бы не донесли, mm -hmm. вот если было сегодня лицензирование, уже можно оставить вопрос, если посмотреть более глубоко, значит он не решил и этот вопрос и другие, то есть он не на своем месте, mm -hmm. его надо лишить этого права или может быть вообще не давать ему это право заниматься данным видом деятельности. Но мы сегодня только начали обсуждать и это хорошо, что в этом году уже будет принято решение, то есть законопроект уже существует, мы его начали обсуждать, то есть, а вот отсутствие такого звена э, как раз и, и приводит э, и, и, и как раз к этим последствиям. Вот второй вопрос. Вот сегодня мы э, проводили круглый стол, пригласили ТСЖ и даже вот некоторые ТСЖ объявили, что они уже образовались, организовались какие-то структуры. А нам говорят, а вообще нас эта тема не касается. Вы лицензироваться будут только управляющие компании. Вот сегодня я хочу, пользуясь вот нашей встречей с телезрителями, сказать, что это касается и ТСЖ. Просто управляющие компании, там будет как бы двойное лицензирование. С одной стороны, компания получает лицензию на право деятельности, а управляющие компании должен получить соответствующий аттестат, который свидетельствует о его профессиональной подготовке. А если он не подготовлен, естественно, он не получит. ТСЖ не получает лицензии, но руководитель ТСЖ тоже должен быть аттестован. А у сегодня у них нет интереса, потому что как бы средства массовой информации говорят только об управляющей компании. Mm -hmm. И сегодня как раз мы хотим начать вот работу уже по подготовке к аттестации до принятия закона. Он только будет принят к 1 сентября. Но ведь сегодня уже нужно получить, повышать свой профессиональный уровень. Сегодня нужно решать целый ряд таких вопросов, не только управляющей компании, но и советами домов работы, то есть вести огромную работу. И вот тот, кто сегодня ее проведет и начнет в нее включиться сегодня, тому легче будет завтра. Тот не будет бояться этого лицензирования. Ну, скажите, у вас вот в общем это работа с обществом или индивидуально с человеком? Вот значит, может ли к вам обычно Значит, в в Роль на нашей организации заключается в следующем: мы должны находиться вот как бы то таким вот промежуточным звеном между обществом, органами власти, контрольной, надзорной системой. То есть вот мы должны с одной стороны аккумулировать те предложения, видеть вот неработающие законы или какие-то вот белые пятна, где вот, ну, вот у нас нет влияния, так сказать, значит, вот, где общество что-то не понимает. То есть вот мы должны проанализировать, увидеть эту проблему и довести ее до, до органов власти. То есть это одна из наших главных задач. И как раз мы в, в рамках этого используем разные способы и опрашиваем население. Вот мы провели несколько опросов по тем же социальным нормам, по эффективности деятельности компании. То есть пытаемся вы э, изучить общественное мнение, чтобы опираясь вот как раз на, на эти в, вы, выводы имея такие результаты, тогда мы будем э, лучше услышаны органами власти, и наше мнение будет э, с ним уже нельзя будет не считать. Угу. Будьте добры, еще один вопрос. ЖКХ контроль звучит региональный центр. То есть да. получается Ставрополь это как корпункт. То есть и в других населенных пунктах да, есть да. эти центры. Везде нет, ли... к сожалению, нет. Я должен сказать, что вот с большим трудом нам удалось организовать городской центр ЖКХ контроля в городе Ставрополе. Но это односторонний процесс. Муниципальная власть не сделала никакого шага навстречу в решении этих вопросов. Так вот, представьте себе, если бы в городе ставрополе до сегодняшнего дня не создали полноценный ЖКХ-контроль город Ставрополь, то в крае еще нет ни одной организации. Есть, вот, но ну, вот люди, как, как бы кто-то проявился, какие-то, ну то есть нет той системы. И поэтому, естественно, у нас нет вот такой вертикали, нет такого двустороннего движения, и мы доводим информацию и, и получаем ее в обратном направлении. И в таком случае ЖКХ-контроль нельзя вот сегодня сказать, что постановление президента на территории края выполнено. Да, сделаны шаги, определенный есть опыт. Главное у нас сложилось, в общем-то, понимание того, как надо действовать. Ну давайте озвучим все-таки ваши контакты. Я думаю, что да. есть... Значит, наши телефоны 296286 в городе Ставрополе, 296524. Наш офис находится в центре города. Поэтому мы будем... Рады и будем заинтересованы в том, чтобы у нас появились новые активисты. Спасибо большое. Ну и насчет активистов я думаю, что наша телекомпания активно с вами сотрудничает. Да. Поэтому мы уже тоже в числе ваших активистов. Не забывайте, звоните и нам 510-505. А на этом все. Всего хорошего и до скорой встречи.